центральном проспекте. Асфальт новый, разметка есть не везде. По правилам, знак имеет преимущество, и выезжать на проспект нельзя. ГАИ не смогли пояснить, почему знаки появились на дороге без разметки. Наехал на полицейских. Вот зачем кусаешь. В Подмосковье Лишь полицейский дурак. сбил двух сотрудников на пешеходном переходе. Они уверенно шагали по зебре. Сам Когда расчесывает. пилот одной из камер остановился, Фу, полицейские, наелся не волос. глядя по сторонам, Давай вышли я под тебе. колеса нарушителя. Давай Водителю грозит штраф шушу. 2500 рублей. Ой, как нравится. Нормально вообще, хоть бы остановилась бы нормально. Кормит грудью, машет руками, сжимает. Ой, Тимофей Гигантский лепит. автокаскадер способен повторить этот трюк. Даму с младенцем на руках за рулем каршеринга сняли на улицах ночной столицы. Полицейские ее уже оштрафовали на 3000 рублей за перевозку младенца без кресла. Каждому ребенку по ремню. Тебе в ушко не больно? Запрещено переводить детей в автобусах без ремней безопасности. Постановление подписал председатель правительства Дмитрий Медведев. Во всех школьных и экскурсионных автобусах дети и сопровождающие их взрослые должны ездить пристегнутыми. В этой аварии под Калугой, где в феврале погибли 3 людей, не было ремней безопасности. А всего с начала года на дорогах страны пострадали более 500 Все? непристегнутых малышей. Перед поездкой мы обязательно проверяем все ремни на срабатывание. И во время движения контролируем, чтобы и дети, и сопровождающие обязательно были пристегнуты ремнями. Новые правила упрощают организацию детских перевозок на коротких Да не маршрутах. кусай, Марся, не надо. Можно не за двое, а всего за сутки. Сократится и список документов для организации поездок. Вскоре через новое приложение Фу, волос наешься. выяснять квалификацию водителя и даже состояние автобуса. Жалуйтесь. Дорожные храмы достали. Они создают опасность. Ой, как нравится. Ой, как нравятся коски. Ой, им разморчался. Марся. Знаете о других громких преступлениях банды дерзких волков. Я надеюсь увидеть одну из самых примечательных охотничьих традиций, существующих в Арктике. Возле Берингового пролива на Волосая коска. для хищников существует огромное